Сегодня солнечная погода, автоматически и настроение поднимается. С чего ваш день начинается? Как он на вас влияет погода? С того, что я думаю, что надо опять начинать жизнь заново, жить дальше. Вот с этого и начинается. С глотка теплой воды, желательно с лимоном, а потом уже втягиваешься. Начинается процесс метаболизма, потребности в кофе и так далее. Вот. Сигареты, но сигареты сейчас уже сошли на нет, а кофе осталось. Кофе без сахара? Полусладкий. За работу беретесь во сколько? За работу берусь после того, как бытовуха свое исчерпает. Когда я не ходил на работу, а хожу я на работу в охрану, потому что эта необходимость появилась с тех пор, как работы-то не продаются. Вот. И здесь я, кстати, сюда, вот в Абхазию, ни одной работы не продал, именно холстов. А так, по мелочам, вот графика, да, вот Ибрагим, кстати, один из любителей моих рисунков, он их собирает. Не знаю зачем, правда, нравится. Не считая вот этого, здесь ничего как бы не остается. Когда что-то пишется, оно либо зависает здесь, либо увозится, либо продается. Кстати, вот вопрос до этого был про соцсети. Ну, соцсети в чем-то помогают в плане Продвижение своих работ? продажи. Это бывает очень редко, да. В основном вот через соцсети, да. Я просто-напросто вынужден был пойти на работу, чтобы жить на что-то. У меня прямо знаете, я пока смотрела, наблюдала за процессом, сердце кровью обливалось. Вы видите результаты. Многие из моих знакомых, просто ну, друзей даже, которыми уже давно общаемся, приходят: «О, что ты наделал?» Или говорят: «О, как хорошо». А для меня это какая-то неотесанная болванка. Я должен что-то с ней делать. И у меня мысль сюда с утра свербит. Я должен там вот это стереть, потому что оно мне мешает. И этот товарищ мой сидит, вот как вы сейчас, что мол, он делает, какой ужас. Они хватаются за голову: «Ты что делаешь? С ума зашел? Так хорошо было». Вот, или наоборот. Вот сейчас вот действительно стал, я понял, что ты хочешь сделать. Знаешь? То есть это вот потребность что-то делать. Ну, я надеюсь, что вы не все сотрете. Нет, хотя не факт. И такое бывало? Такое бывало. Да. Начиналось с какой-то там, с каких-то фигур, кончалось вообще какой-то архитектурой, например, или там, допустим, натюрморт, или там, допустим, в начале там что-то, потом какой-то пейзаж появлялся. Вот. А здесь такой способ, метод прийти к результату. То есть это если делается слой, то он точно не окончательный, пока не созреет определенное состояние цвета. Ну, а начинали это вы пока его сырец. когда, как? Что вы планировали и к чему вы пришли? Вот там вот распечатка как шпаргалка. Угу. Образец. Образец. Но это вначале там были совершенно другие цвета, и я уже на фильтрах, иногда пользуясь телефоном, подгоняю то, что мне кажется, ну, вот близко к тому, что бы хотелось сделать. И сейчас такой вот способ придумал. Иду распечатывать, и вот потом подглядываю так, вот хорошо бы так. Ну и не факт, что это тоже останется. Вы сказали, что ваши работы не покупаются здесь, в Абхазии. Как вы считаете, с чем это связано? Ну, в общем-то, связано с тем, что
потребителей этого продукта очень маленький, просто количество людей небольшое, и поэтому те, кто даже заинтересованы, они просто не могут себе позволить такую роскошь. Это связано с экономическим состоянием социума в целом. В выставочном зале они смотрят, но никто ничего не покупает, просто потому что, ну, опять же, откуда деньги? А продавать за копейки, скажем, ну, свою работу, это как-то Позволю себе задать вам этот вопрос. аморально Вот как-то даже. В среднем сколько стоит ваша работа? Ну, я беру очень низкий уровень, как минимум 50 тысяч. Вот. Я продал за большие деньги, конечно, но, но это не здесь происходило. Вот. Некоторое время я в своей жизни, там, 8 лет, вот, где-то прожил в Зеленограде. Там. Когда начались у меня продажи, то есть мои работы там продал один человек, мой товарищ, как я его называю, волчок, волчка ноги кормят. Вот он из таких. И он находил возможности. Я уже просто сел дома, короче, и начал писать. И все, и больше никуда не дергался. То пытался там устроиться на работу. Ну, это все связано с этим банальным выживанием. Вот. В общем-то, я не особо хотел там вообще находиться. Ну, семья там и так далее была. И меня всегда удивляло, в общем-то, как это мои работы покупаются. Вот, как ни странно, они покупались. Все, что там я писал, все там и осталось. Я писал я тогда, ну, месяц, в 2 месяца одну работу обязательно. Вот представьте себе, за 8 лет. Вот так вот. И в частных коллекциях там все это осело. Вот после 9-го что-то какие-то трудности начались. Потом вообще, короче, кризис. Люди обеднели, продажи как-то так остановились. Вот. Потом произошло неотвратимое, я сюда вернулся, короче, один. Вы не испугались и вернулись в Абхазию, где этот кризис существует уже Перманентно. 30 лет? Да, нет. Да, находясь здесь, да мне здесь просто находиться приятно. Кому же неприятно здесь находиться? Вот, тем более я чувствую, что здесь дома, а не там где-то, в общем. И поэтому мне здесь комфортнее, несмотря на то, что вот так приходится меньше уделять времени на живопись, чем там. Там я только этим и занимался. Вот. И я продолжаю, никуда не деться этому. Что вы называете художником? Давайте дадим определение вот такое. Ну, для меня лично художник ну, обязательно должен отличаться с каким-то своим стилем. Когда я прихожу в выставочный зал и могу понять, что вот эта работа принадлежит этому автору, это этому автору, и чувствую разницу между ними, вижу стиль, несмотря на то, нравится мне, не нравится, это и есть уже искусство. Ну, вот сейчас вы сказали довольно-таки правильные вещи. Вот, вы говорите о самобытности, об осознанной самобытности, о выкристаллизованном индивидуальном сознании, которым обладать должен вообще человек как таковой, и тогда называться человеком в полной мере, и тем более художник. Художник без этой глубинной потребности в самобытности, он не является таковым. Но как выйти на этот уровень, это другой вопрос.
художник всячески будет пытаться быть самобытным. Но при этом невозможно не опираться на наследие прошлого, тех достижений других художников, которые были до него в различные эпохи. Но все равно быть похожим на кого-то – это очень скучно. И когда ты дошел до предела того, чему тебя научили, ты будешь пытаться так или иначе с этим расстаться. Батал Кубахи в своем блоге как-то писал про вас, и тут у него есть такая фраза, как раз очень подходящая к нашему разговору. Каждый десяток лет меняет или кардинально изменяет стиль своей живописи, пишет он про вас. На вопрос, к какому направлению живописи он себя относит, отвечать не любит. Это говорит о том, что вот этот путь художника, про которого сейчас говорили, вы уже прошли и пришли к чему-то. Это пройти невозможно. Или это вот постоянный процесс? Это постоянный процесс, если дать, скажем, существование, вечное существование, да, допустим, гипотетически, то не хватит никакой вечности, чтобы, так сказать, эти метаморфозы пережить. Будешь все время меняться. Вот. Это всегда будет. Сейчас я могу дать на определение тому, что я делаю. Я всегда к таким вещам отношусь иронично. А тогда, когда Батал меня об этом спрашивал, наверное, я там скользил как-то. А сейчас я просто скажу, что это метафизический реализм. Вот так вот. Реализм понятно. То есть это то, что отражает некую реальность, является иллюстрацией или, скажем, манифестацией. А метафизически, собственно, это относится, скажем, к тому, что можно назвать воображаемой Вселенной, которая является только лишь для меня миром. В этом можно сказать, что есть такая очень огромная доля солипсизма, то есть это вот некая такая вещь в себе, которой является сам художник. И он творит эту Вселенную, свою воображаемую. Он живет в этом мире. А это не эгоистично в какой-то степени? А кто не эгоист? Кто не эгоист? Кто не есть эго? Таких я не знаю. Да, я не знаю таких. Мне интересно, что вкладывал автор в эту работу? И потом определить для себя, что, и, к примеру, я считываю. Вот это слово мне очень нравится. Я всегда его тоже употребляю, считывать. Если сам автор знает, чего он хочет в итоге, да, вначале, естественно, понимание этого очень смутное. Но уже по мере обретения опыта ты уже более начинаешь понимать именно вначале, естественно, как некое такое состояние. Ты предчувствуешь этот образ, что там может быть. Предчувствие, оно выливается уже в какие-то поиски, и там уже может быть более конкретно все это выражаться. И ты ищешь варианты. Вот. Там уже, как говорится, как в аптеке. Все, каждый миллиметр, все это имеет значение, и как это воздействует на твое собственное сознание. И ты уже начинаешь, естественно, потребность быть понятым, она никуда не девается, при этом как в солипсизме, так сказать. Это вот в таком
глубоком субъективизме, никуда не исчезает. Вот как раз-таки наоборот, эта потребность быть услышанным, прочитанным, считываемым, да, читаемым, становится острее по мере того, как ты уходишь в этот глубинный субъективизм и одиночество. Первым зрителем и оценщиком являешься ты сам, но при этом ты всегда отождествляешь себя с тем, что можно назвать коллективным, бессознательным или сознательным. То есть ты себя ставишь в позицию наблюдателя. И этот наблюдатель, ты понимаешь, ты даешь от себя отчет, что ты ничем не отличаешься в плане инструментов восприятия других людей. Да, но относительно своей работы ты же не можешь быть объективным. Естественно. Но вот когда ты наблюдатель, ты уже стал в позицию наблюдателя, ты уже понимаешь, что будет считываться, что ты можешь дать. И то, что ты даешь, оно неминуемо должно быть читаемо. Ну, давайте на примере этой работы вашей. Что вы вкладывали в нее? Мои друзья назвали ее «Сухумский ангел». Их название как-то прижилось, но это такое народное название. А мое название – это «Сухумская аннигиляция». Я это слово, этот физический термин, или, скажем, ну, он не только физический, вообще употребил как, скорее, в аллегорическом смысле. Что такое аннигиляция? Это полное уничтожение элементарных частиц, то есть их переход в новое состояние. Сухумская аннигиляция, то есть это вот, представляете, такой фантастический образ, когда появляется некое существо, способное аннигилировать, то есть все просто взять, уничтожить и в новом качестве представить. Как ваше знакомство с искусством началось? Может быть, кто-то в семье прививал любовь к этому делу? С детства, как все дети, рисовал до определенного возраста. То есть ходил потом, мать вот помогала мне в том, что она отправила меня в художественную школу. И я туда ходил с большой радостью. Это было единственное место, где я чувствовал себя как рыба в воде. И тогда я задумывался там о цвете, и как-то так все густо так клал. Акварель была у меня словно, я не знаю, ну сейчас я также пишу, наверное, акрилом, да и маслом бы так писал, мне в принципе не важно там какие краски. Но тогда это была акварель. Вот, но вот я пытался это ощущение колорита, то есть это цельности всей поверхности, цветовая гармония, чтобы была. Откуда это, не знаю, но это было как бы основным стремлением тогда. И все постановки, то, что делала там учительница, я делал с большой радостью, скажем. Как-то мать с гордостью мне сказала, что я вот спросила там, а она мне ответила, что у него, говорит, он пишет похоже пишет на то, что делали импрессионисты, по определению этого преподавательницы моей. А я даже еще тогда не знал, кто такие импрессионисты, понятное дело. Ну, в общем, уже какие-то были зачатки. Вот это. Они либо есть, видимо, либо нет. А потом я поступил в художественное училище, и вот до 3-го курса я бил баклуши. Ну как, приходил, развлекался, что-то там рисовал иногда. То есть это такой подростковый такой возраст, в компании друзей, дискотеки и так далее. Не до учебы было. В общем-то, было, да, не до учебы. Такая пацанская, практически дворовая жизнь на новом районе, в Синопе, короче, и так далее. Вот все это было очень занимательно и весело. Ну, на меня находило иногда что-то,
То, что когда, даже как-то пугало, короче, моих тогдашних соплеменников, и начинал что-то о чем-то говорить, как по определению, там, сейчас вспоминаю там это, я что-то начинал говорить, и мне какой-нибудь друг, меня тогда звали Пан, по фамилии Панченко, сокращенно, такая была кликуха. Позывной «Пан». Да, прозвище. Пан, я тебя уже давно не понимаю, говорит. Ну, в смысле, вот ты говоришь, вот ты начал говорить, я тебя вот не понимаю уже минут 5-10. Что-то я пытался понять для себя, определить, поделиться еще этим пытался к тому же. Вот я просто расскажу самый такой момент, который определил, так, в общем, дальнейшие какие-то поиски. Это была осень. Я шел, сейчас это улица Звамба, туда вот к лодочной станции. Там раньше была библиотека. И у меня прогулки как-то так, они зациклены были в определенных маршрутах. И вот этот любимый был. Беследка вот где впадает. И вот не доходя, буквально вот где дом правительства, там вот тротуарчик мимо вот домов проходишь, там под камфорами. Вдруг как-то, вот я говорил про эти вот состояния, как бы дежавю, не дежавю, вот некое такое состояние за пределами, так сказать, нормальной рефлексии или нормальной реакции на окружающее. Там, когда твое сознание полностью где-то вообще за пределами всех этих форм. Оно длилось это, если по часам, то где-то, может, часа 2. Что молодому парню, 18-летнему, да, там, мешало быть как все. Но как-то не получалось уже быть так. И поэтому как-то вот что-то надо было в одиночестве, это что-то с собой делать, как-то что-то решать. Единственное, что меня тогда спасало, это краски, холст. Вот. Это примиряло меня с этим миром, с этой жизнью. В вашей мастерской часто бывают гости? Ну, друзья, да, заходят. Друзья заходят, да. А вот нестандартные цвета, Нестандартные? нестандартный подход А к что этому значит делу. стандартно? Стандартные, то, к чему мы привыкли, это то, о чем мы раньше говорили. Вот, Да, да. зеленое дерево, желтое солнце, голубое небо и все дела. А такой необычный подход, это что в вашем понимании? С чем это связано? Ну вот аннигиляция происходит. Ну-ка, подержи тут. Не, вот тут. Так. Отпускай. Она, по-моему, держится. Держится. На всякий случай надо Всё. стоять на подстраховке. Держится, держится. Ну вот, этот вопрос интересный, да. Нестандартный, потому что когда начинаю делать что-то вот, как ты говоришь, стандартное, уже на ты перешел. Ничего страшного. Мне вот, я замечал, я думал, сейчас вот я закончу работу в этом ключе. И вдруг какой-то момент наступает, что меня аж просто воротит, просто вот тошнит прям. Вот реально вот. Отрицание. Это не я, это не Мне мое. мне становится так некомфортно. Я начинаю потом просто эту вот работу вот шкурить, ее закрашивать какими-то слоями, убирать этот цвет, всячески разрушать ту реальность, которую вот я пытаюсь, ну, Так было всегда? Так было всегда, удивительно, да. Хотя нет, что удивительно, ну, я делал попытки делать какие-то такие цвета более знакомые, что ли, да, ну, знакомые глазу, да, мы видим, вот, выходя на улицу. Но почему-то оно не прижилось, не приживается.
И уже просто с этим смирился, в конце концов, и уже полагаюсь на воображение больше, чем то, что видят глаза. Кстати, это началось вот, с тех пор, о том случае вот я рассказывал где-то вот, 18, вот с тех пор и началось. Я понимал, что по сути искусство — это все то, что может генерировать воображение, мозг художника, то есть отталкиваясь в разной степени от реальности. Это все про свободу, когда ты можешь показать мир не таким, каким его Это про принято свободу, видеть, да. может быть. Свобода от обусловленности чем-то привычным. Видимо, в глубине сознания вообще любого, наверное, человека, неважно, он занимается живописью, потребность в этой свободе даже бессознательно она существует. И уж тем более художник, он не будет держаться, короче, за что-то, то, что ему уже надоело, скажем, или стало привычным. Хотя есть такие товарищи, которые десятилетиями эксплуатируют один и тот же способ, метод, и им вполне себе комфортно. Они там как рыба в воде плавают, и все. Да, они нашли, так сказать, некий такой самобытный стиль, почерк, создали свой мир, в котором они уже поселились, и ничего, все нормально. Ну, я, например, так не могу, мне что-то надо обязательно ломать. И чем больше ты работаешь, то есть физически, да, вот твой опыт постоянно связан с нанесением краски на холст там, или там, карандаша на бумагу, только так проявляется необходимость, потребность в таких вот метаморфозах. Постоянно ты понимаешь, что вот так вот делать больше нельзя. Ну, не то, что нельзя, а просто невозможно, короче. Просто невозможно в одну и ту же реку войти дважды. Мне вот не повезло, я все время вот ломаю, все время вот не могу. И все время делаю что-то, надо придумывать что-то заново. И причем в начале каждой работы так. Каждая работа — это совершенно новый опыт, уникальный. В глубине своей художник, он, естественно, асоциален. Он не может просто следовать каким-то вот таким поверхностным традициям, там, даже если этим традициям следует весь социум, там, весь этнос. Художник не считается, он считается лишь своими какими-то внутренними глубинными потребностями и поисками. А на поверхности он может там следовать какой-то там общественной традиции и так далее, но это, как говорится, трата энергии, не в коня корм. То есть, если художник тратит свою жизнь, допустим, на социальную, да, активную позицию, то столько же он не додает своему творчеству. Это же просто, как говорится, закон сохранения энергии, да, существует либо там, либо здесь. Смотря куда ты нальешь, там и будет. Быть художником практически — это такая роскошь, это такая аскеза в то же время и роскошь, потому что аскеза, потому что ты должен выжить, чтобы хоть там пару часов в сутки там поставить у холста и какие-то свой зуд этот, своих мыслей, груз как-то утихомирить. Понимаете? Трудно быть художником в этом смысле, практически трудно. Быть внутри легко, но тогда ты стоишь на месте, ты не знаешь, что тебя какие метаморфозы ждут. Надо обязательно физически воплощать, иначе будет просто неясно.
Вот именно практический способ мышления, вот такой вот именно, когда ты мыслишь в действии. Здесь вот так все завязано, невозможно, короче, предугадать. Так что я уже не говорю никому никогда уже, что когда там будет выставка персонажа, хотелось бы. Ну, ждем сил, вдохновения Ну, и вот, результата. покупайте картины у художников, чтобы они могли заниматься своим только любимым делом.